Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 9 квітня. Подивимося з вами деякі питання. Так, просили подивитися Ахтирку Сумська область. Що чекає Ахтирку на ближайші дні? Ахтирка, Сумська область. Яка ситуація? Ахтирка. Перша карта удару. Загроза є обережно Ахтирка. Ну, перемени йдуть, хороші воно. Але ще є, і воно, дві карти, карты. і Удари, Ахтирка. І велика Писарівка. Велика Писарівка. Що чекає на ближайші дні. Тоже карта страхи. І... Это писаревка дома ниякой оккупации. Подвешено еще сильный враг и, и сильный гнев. Так, что тут у нас? Пысаревка тоже обережно. щось -то прилететь. Еще может что-то пролететь. Но тут все перемены идут хорошие. Удачный случай, договор и карта справедливости. Но еще обережно, еще может что-то еще подвешено в состоянии ситуации. Еще чекает Каланчак, Херсонская область? Каланчак, Херсонская область. На ближайшее время. Каланчак. Каланчак тирания. Укрытие и тирания. Каланчак. Алла идут хорошие новости, как переход в другое состояние. И хорошие новости. И важное решение. Положительный результат без ниши. Еще пока там обережно. Там оно карта прилетев, может быть. И тирания, и в порабощении каланчак, да? В порабощение. На ближайшие дні пока обережно. Щось там рішають, але ще обережно, ще загроза є. И просили Кирилівка на Азовському морі. Що чекає Кирилівка? Кирилівка на ближайшие дні. Крыльевка, перша карта перемоги, и колесница идет. Хороший вперед, хорошие перемены и хорошее предзнаменование И такие решения важны. Так, а вот тут сегодня карта неудачи, непримиримость, карта печали. Колесо фортуны вперед. А вот критичный момент, критик решения императора. Перемены хорошие будут, але ще критичний момент. Бедственна ситуація і кризис на ближайшие дні. Поки пока ще обережно. Так, таке питання. Чи знає Тимошенко дату закінчення війни? Десь вона там заявила. Дату закінчення війни. Знає вона? правда да знаю как говорят можно доверять вот по завершению разрыв завершение и все карты говорят да что как доверие говорят что знаешь ось. Так, чи буде ще трагедія, отака, як в Кривому Розі? Чи ще щось таке буде подібне в Україні? Ще якась трагедія буде, як у Кривому Розі. Так. страхи есть, карта страхи и неуверенность, и еще подвешенная, подвешенная ситуация. Карта вседозволенности, все можно ожидать. Еще на перекрестке вот так э, обманутые надежды. Азар такой есть. Непримиримость. умеренность умеренности шо? Ну, что еще таким? Что-то может быть оправданное подозрение. Щось іще можуть вгатить десь. Невежество. Непримиримость. Карта дьявола по дьяволу. Щось іще може бути. Чи буде взагалі перемир'я України-Росії? Отак, сядуть за стіл. Допустим, Зеленський з Путіним. Буде таке? Не вони, говорят. Тут такий разлад идет. длительное бедствие, это будет, это долго придется отчекать, скажут, чтобы они силы вот так вдвоем перемирие. Это придется долго ждать, длительная бедственная ситуация. Тут все короли, жинка якась, не вон будут будут решать, не, вони не сядут, отрицательный ответ. Так, Урсула фон дер Ляйен закликала Китай ой, допомогти досягти миру в Україні. Чи допоможе Китай? Ні, нерушимость. Ні. Нерушимость, лицемерие и невежество. Не. Неудача, одиночество. Не. Не, не соблюдение данного слова. Не. Китай, Так, украинская делегация вырушить до Вашингтона 11-12 квитня по, по нам по этой угоде что они там что домовляться до чего-то хм. договор перевернут изменения говорят важное изменение надо вот решение проблемы что сменять надо новые что-то новое важное изменение решение такое и новые перспективы что-то новизна менять надо. Тирания. Хаос. Договор перевернут. Облегчение сообщи. Домовляться до чего -то. Ну, что да. Изменения какие будут. Вот такой важный выбор, важное решение будет. И перемены. Ну, упрямо. потому что завышенные требования там не так их надо неприятные да вот перемены идут выздоровления хорошие перемены и перемены перемены что то поменяют так чем же вырешено решено закинчение войны? Есть уже такое решение. вырешено уже. Закончение войны в Украине. Да. И нерушимо уже. Ну, трошки вот отсрочка идет. И обрыв. Отсрочка идет. Удары, прилеты еще. Обстрелы. И обрыв. И обрыв, и обнуление. Вырешено, да. Во. Але перед цим ще воно, драка. Ще прильоти, удари, обстріли. Так, да, все, вирішено. Закінчення війни вирішено уже. Чому стало більше обстрілів? І по Україні, і по Росії. Чому стало більше обстрілів? Тупоє упрямство. Довгие проблеми. Перед завершенням. Отак рішили. Отаке рішення. Побольнеє. Побольнеє. Отаке рішення. Перед завершенням війни. Перемога. перед завершением, перед перемогой, вот это вот выстрелять и побольнее. Разрушить еще больше башни. А потом все. Разрушить, скосить. Как спекуляция идет, как торги. Дьявол разошелся, гуляет. Враждебность такая, что не дай бог. Перед завершением. Все уже вырешено. Вырешено уже все. Все еще показывает. Вот так решили. Перед завершением выстрелять. Наверное, все, что осталось. И побольнее друг другу. Там что-то говорит, 20 квітня станет датою в истории. Покажите мне, пожалуйста, что там такое может случиться 20 квитня. А, Пасха, да? Станет датою в истории. Ну, древо рода по прямой, новые перспективы, разорванный контракт и удача. И колесо фортуны. Да и шо? Тут у все укрытие и борьба за выживание. на бедственная ситуация. Что тут станет? Ну, якийсь який удар буде. Але дело, говорят, увенчается успехом. переход в другое состояние. Начало конца. А наши дали соблюдение данного слова, все жулики подходимы. невежество, трудное сражение, решение, решение, хорошие новости. Переход в другое состояние, еще какие новости мы почуем. Ну да, что-то такое, обстрелы, прилеты, мстительные, как борьба за выживание и укрытие показывают. Ну, я говорила, что еще на Пасху еще будут обстрелы. Ну да, как есть удар. Как из 20-го удар, как есть Проблема, неправильные действия, мстительные и борьба за выживание. Да, карта, две карты, все. Что-то такое может быть. На Пасху. Так. Чи винен Трамп у затягуванні війни? Чи винен Трамп у затягуванні війни в Україні? Че один Трамп? Тут их куча. Хиба один Трамп. Это обман. Не один Трамп. Тут он куча. По завершению войны отсрочка идет. Таких там много. По окончанию. Нет. Чрезмерный энтузиазм. Как страхи, как и кто-то боится вообще закинчения войны. Цены люди, ну, может и люди, и люди там, некоторые боятся тоже. Страхи, по закинчению войны прям страхи идут, Что верхушки, что люди, деньги, оно показывает прибыль, деньги. Прям так аж не хочется заканчивать. А он такое решение. Короли. Короли. Еще один трамп. Нет. Тут вообще боятся закинчения. Села куча народу. Вообще выгодно. Деньги. Какая там закинчение? Чи винна Росія в затягуванні війни? От тільки Росія винна в затягуванні війни? Ні. Потрібність в деньгах, в деньгах І побольше. отрицательный ответ Россия говорят тоже уже надо обнуление тоже уже закинчение все завершить ей тоже вот, отрицательный ответ не только Россия в смысле не Россия отрицательный ответ он деньги деньги не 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 ему уже тоже надо завершить перерыв -ры надо Не, обман. Обман и отрицательный ответ. Вигідно. Бояться закінчення. Понятно. Так. Так, так. Просила лиман подивитися, Донецька область. Как там ситуации лиман лиман вообще распад разгром ну и все колесо фортуны хорошие перемены как к лучшему и освобождение лиман и помощь не порабощения нет а, это, печаль и неудача и еще обережно загроза е Ну, перемены должны быть надежно. Длительно бедственная ситуация. Что тут? Ну, Решают по завершению. Еще укрытие и обережно. Прилеты, удары, лимон. Порабощения нема. Оккупации. по Краматорску Еще ще, ще чекаю Краматорск на ближайшие дни. Донецкая область. Ще пустошения и болезненное. Ще пустошения и болезненное все. И перша карта подвешена еще. Потери. Пустошение потери по ситуации, по человеку. Азарт. Азарт такой. Азарт. Да, еще удары будут. Краматорс. А дружкивка. Дружкивка. Тоже там гатит в последнее время. На ближайшие дни дружкивка. Тоже удары еще может быть. Прилет. Дружкивка дома, оккупации не. Але укрытие и ще дьявол гуляет. Да, подьяволосин. Бачите, драка. Прилет-удар. Враждебность, печаль. Дружкивка, прилет, может быть. Славянск. Славянск на ближайшие дни. Тоже. Первая карта. Можно Там взялись. Это, а то, наверное, хочет вообще сравнять. Те, что осталось, а что там, какие цели. Такое впечатление. Так, ну и все. На тему, наверное. Суммы еще. Гляну суммы. Суммы на ближайшие дни. Так, сильный враг и гнев. И страхи карта. Еще сложно суммы. Тяжелая ситуация. несоблюдение данного слова. Как бы тоже все перемога и карта радости показывает. И дело венчается успехом, удача. А оно покровительство. Несоблюдіння даного слова іще сложно. Іще сложно і удари суми. Так, ну і все на сьогодні. Подивилися такі питання. Все. Дякую вам за увагу, за перегляди. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте собі настрій. сами дух и настрой. Никто не поднимет. Все до побачения.